По национальному признаку все разные. То есть есть крымско-татарские семьи. Причем как с детьми, так и, допустим, мама одна еще и беременная. Есть армяне, есть украинцы, есть русские. География тоже очень разная. То есть из Щелкова, из Керчи, из Феодосии, из Бахчисарая. То есть вывести какую-то общую составляющую очень тяжело, потому что люди все разные, разного социального статуса, из разных мест. И самое главное, что, конечно, у каждого своя трагическая судьба. Кто-то хочет пересидеть и посмотреть, как будет развиваться ситуация дальше. Кто-то понимает, что наверное, в Крыму жить ему уже нет желания и необходимости. И собирается здесь осесть на новом месте. Поэтому мы будем персонально подходить к проблеме каждого человека, каждой семьи и решать ее именно в таком индивидуальном ключе. Это люди как бы активные, проявившие свою как бы социальную позицию, принципиальное отношение к вопросам аннексии Крыма. И э, второе, что их объединяет, они, естественно, все русскоязычные. Вот так вот. Поэтому ситуация сложная. На самом деле сейчас у нас порядка 18 семей. Причем одна семья вообще тяжелейшая. Мать и дочь. Матери 80 лет, а дочери 60. У каждого есть свои проблемы. Кому-то нужно устроить детей. Я не говорю об имущественных даже проблемах. Или там о потере работы. Но у людей как бы рухнула жизнь. То есть кого -то надо, у кого-то надо детей устроить в садик. У кого-то детей надо устроить в школу кто-то документы потерял. Естественно, все остались без работы, без средств существования. Поэтому мы пошли по какому принципу? Естественно, в первую очередь сейчас до создания каких-то государственных структур ими занимаются волонтеры, штаб национального захисту при полной и всеобъемлющей поддержке облгосадминистрации. Плюс бизнесмены города помогают финансово, то есть я передаю на бизнесменов города заявки по материальной помощи. Они деньги просто передают наличными, и мы людям раздаем. Единение по этому вопросу оно действительно очень серьезное. То есть куда ни обратишься, везде ты получаешь полную поддержку. В том числе вот я как пример приведу наши политические оппоненты из партии регионов. Они там контролируют некоторые гостиницы. Но я позвонил и сказал: Господа, вы помогаете, вообще без каких-либо обсуждений, сразу сказали: мы отдаем полэтажа, пожалуйста, пусть заезжают, живут сколько хотят. Мы ждем какой-то государственной программы, разрешенной на уровне кабинета министров, связанной уже с помощью, беженцев, с помощью беженцам в государственном ключе. Поскольку, если не приведи, Господи, поток будет нарастать, он в будет нарастать, он в любом случае будет нарастать. Но тем не менее очень тяжело на волонтерских началах, без помощи государства, решить все эти вопросы в комплексе.